Ти не хочеш, щоб ваші діти знали про ваше розлучення. А ти досі притримуєшся цієї думки? Так, да, я до сих пор об этом думаю. Ну, як мінімум, пока. я себе не ищу партнеров, угу. то есть мне уже <связано> вот так достаточно. Это и пока она не находит партнера, то я думаю, что детей нельзя вот сейчас просто травмировать. А ты думаешь, что они не бачат этого в интернете? Вышь публичный? Я думаю, люди. что нет. Почему? Потому что они не ходят, их не интересует наш интернет, и они угу. этим не занимаются. У них есть свое. Там, у них и интересы, и песни, и все остальное абсолютно э, мало украинского, uh -huh. поэтому они не заходят на Украину. Может быть, вот сейчас они вернулись, может быть, сейчас они начнут сюда ходить. Но... А ты не обманываешь сам себя в этом? Я не обманываю себя. Uh -huh. Я думаю. Можливо, вы не знаете, але просто про это не говорят. Они, ну, они бы сказали. Uh -huh. Я, ну, их знаю хорошо. И они бы, они бы сказали. Если они скажут, то тогда мы тоже скажем. Сука, то, а ценный ценный обман? Мне кажется, если мы скажем, то они будут больше ранены, чем это самое, чем они узнают, и потом мы признаем об этом.